Здрасте. Конечно, вас стало меньше, но вы стали крепче. И я надеюсь, что после прекрасного перекуса вы все-таки выпили кофе как результат работоспособность продолжит. Еще раз возвращаясь к вопросам, которые мы сегодня обсуждали, они были достаточно обширные. Хотел бы сказать о том, что мы понимаем, насколько актуально на сегодняшний момент современное видение подходов в лечении и введение разных дерматологических э, нозологий. И безусловно в рамках 15-минутного э, доклада, тем больше, э, тем более э, 15-минутного охватить все тот голод, который мы сейчас испытываем с точки зрения современных подходов методик, практически невозможно. Потом каждый из нас будет давать вам какие-то штрихи, и я думаю, что мы в ближайшее время все-таки подготовим доклад, который позволит нам более комплексно, более серьезно а, охватить по целевым аудиториям, по направлениям те вопросы дерматовенерологии, которые являются на сегодняшний момент важными и актуальными. Тем не менее, я хотел бы, чтобы каждый из вас начал думать уже о том, о чем, конечно, снова люди дерматологи скажем, того длительного времени уже про, э, ведущие приемы консультирующие учащие немножко будут наверное по-другому на это смотреть, но тем не менее я вам всем советую уже смотреть какую-то сторону субспециализации э, внутри самой специализации, ибо дерматология в ближайшее время будет все больше и больше выходить за рамки той классической дерматологии, с которой мы с вами сталкивались и в которой мы привыкли жить. Тем не менее, будут основные наборы из тех трех тысяч нозологий, которые на сегодняшний момент оперируют дерматовенерологией, которые будут вечны и с которыми вы в той или иной мере будете сталкиваться. Одна из таких нозологий является атопический дерматит, особенно атопический дерматит у детей. Мы все прекрасно помним, что правильно введенный, леченный атопический дерматит это невыращенные люди, инвалиды с всевозможными э, заболеваниями иммунной системы, которые приводят и к бронхиальной маске, и пошло, пошло, пошло. Поэтому для нас всех очень важно, безусловно, правильно подходить с точки зрения лечения атопического дерматита, в первую очередь его первых проявлений манифестных, когда появляется это впервые. Безусловно, тут основным маркером будет и должен быть для каждого из вас это правильная ориентация родителей. И я с чего хотел бы начать, учитывая срок, это то, что ну, я как человек, который, к сожалению, имеет тесную связь с диабетической болезнью, могу вам сказать, мы в шоке от некоторых родителей, которые у детей с первым типом диабета активно их кормят конфетами, покупают им всевозможные сладкие напитки и этим самым вводят в состояние более тяжелых, а мы прекрасно знаем, что сахар в высоких дозах выступает как капилляр от токсин и выводит их результаты этого системного поражения к поражению практически всех органов систем. Так вот, в каком-то смысле атопический дерматит – похожая ситуация. И если мы правильно с вами не научим детей и родителей их за, ухаживать за этим э, заболеванием, нам будет очень тяжело с ним справиться. Но одним из самых главных э, критерий или первой линейкой для борьбы, либо для борьбы, скажем так, с этой проблемой, все-таки является кортикостероиды, все-таки является топическая терапия, вернее, где кортикостероиды занимают определенную э, свою долю, и они являются на сегодняшний момент очень и очень э, востребованными. Я хотел бы на этом слайде показать, я не буду вникать в, скажем, глубину патогистологии, глубину э, патологического процесса, об этом многое говорили. И это невозможно рассказать за две минуты, потому что для того, чтобы говорить о патогистологии, как вы увидели, надо хотя бы элементарно начать понимать какие-то принципы патогистологических исследований. Я горд заявить тем, что благодаря сотрудничеству нашего вот профессора Свистунова, Игорь Ванифача, есть профессор Свистунова? А передайте, пусть напишут мне объяснительно, почему. <свят> <свят> Мы сейчас на кафедру берем около 12 микроскопов, которые позволят организовать у нас такой пусть элементарный, но курсы более глубокой дерматологической патогистологии. Я думаю, что это позволит нам, вам, как людям, которые для того, чтобы начали работать на уровне 3D, понимания патологического процесса, где уже роль играют не столько молекулы, а дальше вектора или спины в этих молекул, и в результате чего патологический процесс как результат и лекарственное средство уже имеет тот или иной эффект, для нас становится актуальным. Но тем не менее, клинические и гистологические особенности атопического дерматита, в первую очередь, это является, проявляется межклеточный отек эпидермиса, что мы видим в данном случае на слайде, и вы переваскулярный инфильтрат также останавливаясь на процессах патогенеза который требует достаточно большого количества времени я хотел бы вам сказать о том что мы на сегодняшний день ну в большей степени знаем как развивается процесс патологический, воспалительный. Безусловно, мы понимаем о том, что одну из основных ролей в нем играют цитокины как молекулы. Воспаление, не будем сейчас их перечислять. Также понятны нам те клеточные процессы, которые приводят к изменению цитокинового ряда. Хочу сказать, что современное видение скажем так, патологий возникновения дерматологических, не только дерматологических заболеваний, они уже связаны не только с мутациями в виде мутации генома, но и также мутации рецепторных, которые опять же связаны с активностью цитокинов То есть это достаточно большой объемный продукт, который для того, чтобы понять и объяснить, ну, скажем так, хорошая книжка по цитокинам, это порядка 500-600 страниц. Сами представляете, что сделать за 5 минут доклад факторы патогенеза по, ТНС, а по невозможно. Но мы прекрасно понимаем, что в данном случае цветин является одним из основных ну, на сегодняшнем, по сегодняшнему видении в процессе развития патологического процесса. Итак, какие основные стратегии терапии атопического дерматита? Безусловно, это топические кортикостероиды, как первая линия терапии воспаления заболеваний кожи. И в основе этой топической терапии лежат три основных принципа. Первое – это достаточная сила действия, это достаточная дозировка и, безусловно, это коррекция аппликаций. На сегодняшний день, как вы думаете, сколько в мире продуктов сегодняшний топик, топический кортикостероид, какое количество препаратов? Правильно, около 100. Как вы думаете, сколько в Украине на сегодняшний момент зарегистрировано официально топический кортикостероид? Больше 30. И вот как нам, дерматологам, принять решение, какой из топических кортикостероидов мы должны выбрать? какой из них является оптимальным. Поэтому на сегодняшний день одна из основных задач, почему я согласился на эту тему, является в том, чтобы с вами говорить и попробовать разобраться в, той именно доказательных, в тех именно доказательных подходах с точки зрения выбора того или иного лекарственного препарата. В данном случае мы говорим о топических кортикостероидах. Давным-давно был разработан относительный терапевтический индекс, который, к сожалению, мы достаточно мало пользуемся. Скажите, поднимите руку, кто пользуется терапевтическим, относительным терапевтическим индексом? Ну, объясняем, разбираемся. И то, что главное для нас есть в этом разбирательстве, это то, что это индекс, который состоит из э, соотношения двух основных э, критериев оценки э, эффективности э, оценки работы э, препарата. Первое это эффективность, и вторая это возможный риск. Таким образом, если вы посмотрите на данный слайд, вы увидите, что с точки зрения эффективности было, с точки зрения эффективности был оценен э, вазоконтрикторный эффект. Была взята эффективность при атопическом дерматите в сравнении с другими атопическими кортикостероями. В части возможных рисков были взяты возможность атрофии кожи, влияние на гипоталамо-гипофизарную почечную систему и аллергенный потенциал. Это очень важно для вашего понимания разобраться, как этот индекс работает, потому что это тот объективный критерий, который позволит вам, вот как по СИ при препсориазе, абсолютно, стопроцентно, объективно подойти к выбору того или иного топического кортикостероида, который является для вас очень важным с точки зрения а, преференции, потому что рынок полный. И будет еще более полный И только объективизация этого процесса позволит правильно подобрать, не заангажированно подобрать тот или иной топический кортикостерол. Вот столкнувшись с такой проблемой, наши друзья с Германии сделали вот такой вот индекс, который они взяли вот основные критерии. Дальше они оценили это по баллам от 0 до 3, вернее от единицы до 3, где за единицу был взят гидрокортизон. Э э э а с правой стороны взяты вот такие вот цифры, которые говорят о э э значимости или кратности. Я задал вопрос, я мне тоже, когда я разбирался, стало очень интересно, а почему вот эти цифры там, там 4, там 5, а вот, скажем, возникновение трофии кожи 6. И оказалось, что это те цифры, которые взяты на основании статистики, то есть это абсолютно объективные цифры на основании статистики, которые говорят о важности этого критерия с точки зрения оценки качества данного продукта. Дальше я вам хотел бы показать, как идет расчет. Тут... Нет. У, нас... У меня потеряли один слайд, ну ладно, это там, Это тоже, да? Хорошо, значит, перейдем. Дальше идет потеря на где уже четко показано, как, собственно, идет перерасчет. Ну, например, если мы берем на основании там, гидрокортизона, и это цель, то гидрокортизон вот в первой строке это будет везде единица. И вот если мы берем потом эту единицу, умножим на кратность, мы берем количество, сумму плюсов, как бы значимых сверху, и количество минусов и делятся вверх, грубо говоря, на низ. И в результате мы получаем тут какую-то объективную цифру, которая говорит о абсолютно стопроцентном объективном соотношении или оценке критерия качества данного кортикотропного гормона. На данном слайде вы видите пересчет достаточно большого количества разных видов препаратов. И если вы посмотрите вниз, а вот как раз перерасчет как бы если вы посмотрите вниз, то вы, вы увидите, что самый эффективный, самым большим относительным терапевтическим эффектом обладают три препарата. Вот они здесь. Потому что они имеют относительный терапевтический индекс около двух. Если вы посмотрите на этот слайд, то этот слайд, он демонстрирует только с точки зрения того, к сожалению, плохое освещение. Дабы мы увидели, что тест на вазоконстрикцию был проведен со всеми этими препаратами и тоже вот препарат, о котором мы будем дальше говорить, занял одно из самых достойных мест. Это наверное не так. Одним из достойных или как бы препаратов, который занял достойное место на вот, среди всех вот перечисленных препаратов, которые имеют двойку в относительном терапевтическом весе, является мазь ТВ. Он значительно а, меньше уменьшает выраженность симптомов атопического дерматита у детей со средне-тяжелым и тяжелым течением. И если вы посмотрите на данный слайд, то вы увидите, насколько эффективен QTV у детей буквально через несколько недель после начала лечения. Данный слайд нам говорит об атрофогенном потенциале, который способен вызвать истощение кожи вместе месте носения топического кортикотропного гормона. Я хотел бы представить вашему вниманию исследование который показал, что применение флютиказона пропионата одно и по сравнению с другими препаратами, как бетаметазон, гидрокортизон, в разы эффективность его выше, чем других препаратов. И атрофогенный потенциал у него самым маленьким составляет 3% по соотношению с другими, например, тем же гидрокортизоном, который показывает 13%. А аллергенный потенциал топических глюкокортикоидов, должен сказать, что несмотря на иммунодепрессивные действия топических глюкокортикоидов, могут сами становиться причиной реакции истинной гиперчувствительности и чаще замедленного типа. Клинически проявляется это очаговой или генерализованной экзоматозной реакцией, а также парадоксальным утяжелением симптомов дерматита. Вероятность возникновения контактной аллергии при аппликации негалогенизированными топическими глюкокортикоидами выше за счет более быстрого взаимодействия с аргинином и сенсибилизацией. Флютиказон пропионат имеет низкий аллергенный потенциал и низкую частоту возникновения перекрестных аллергических реакций с другими кортикостероидами и если вы посмотрите на этот слайд то вы увидите, что эти данные взяты на основании исследования около 6509 пациентов где у 231 пациента было отмечено аллергия на применение топических кортикостероидов и лишь у одного из них это на пропионат. Следующий сайт говорит нам о том, что системные эффекты будут зависеть не только от площади нанесения статических кортикоидов, но и от других критерий, таких как сила активности, липофильности, анатомической локализации нанесения, возрастных особенностей кожи, характера заболевания кожи, степени повреждения слоев кожи, проницаемости кожи, лекарственных форм и способа применения, например, использования эксклюзивных повязок или влажное укутывание. На данном слайде я хотел бы продемонстрировать вам абсолютно доказательную информацию о том, что флутикузон-пропионат обладает наименьшим, скажем так, негативным воздействием на нашу гормональную систему. В данном случае, если вы увидите соотношение зоны, которая была обработана данными, на которую было нанесен данный препарат и как бы негативным влиянием на гормональный фонд, то он составляет порядка 0 и при условии 35%. И даже вот если мы посмотрим крайнюю снимок, это по сравнению с тем э, самым э, э, если мы посмотрим на крайний снимок, то мы увидим, что даже мазь при нанесении порядка 65% поверхности тела, всего 11,4% риск э, по сравнению с э, гидрокортизоном, где уже 27% при площади всего лишь 38%. Поэтому э, данный препарат является более-менее ну, лучшим спортом стороны выбора на сегодняшний день. Теперь вопрос галогенизации. На сегодняшний момент э, не совсем понимают правильное соотношение или влияние галогенизации и те стереотипы, которые за последние э, годы выработали вследствие того, что э, мы бесконтрольно использовали топические глюкокортикоиды первого третьего поколения в 60-70-х годах привело к тому, что многочисленные побочным эффектом и, как правило, неправильному их трактированию. И некорректно связывать профиль безопасности на сегодняшний момент только с наличием галогеном в молекуле или ее отсутствием. На сегодняшний момент галогенизация и безопасность это введение в молекулу топических глюкокортикоидных стероидов, атомов тора или хлора и э, в определенных положениях андро, э, андростановой структуры. Это в первую очередь для чего вводится? Для того, чтобы увеличить липофильность, растворимость жира, увеличить силу действия топических глюкокортикоидов и обуславливать химическую стабильность молекул как минимум на уровне кожи. Клиническая оценка безопасности коида при топическом дерматите является достаточно важной для нас. И если провести вот так результат, выводы выводам, то мы приходим к тому, что при наличии арсенала сильных и высокоэффективных топических глюкокортикоидов в ходе их назначения следует ориентироваться на параметры безопасности в первую очередь, а также на соотношение выгода риск и ввиду отсутствия каких-либо доказательных данных в отношении корреляции между фактом галогенизации топических глюкокортикоидов и низкого профиля их безопасности, особенно когда речь идет о глюкокортикоидах последнего поколения, недопустимо <с связывать <с эти <с понятия, <с рассматривать негалогонизированные топические как кортикостероиды, как более безопасные. Я вам хочу сказать, что в том году мы проводили такое научное исследование по глюкокортикоидам, которое проходило а, в, под Киевом и был съезд всех дерматолог ведущих экспертов со всего СНГ. И этот вопрос поднимался. И я вам скажу, что на сегодняшний день это действительно является очень важным и актуальным моментом. Итак, флуктексазона-пропионат или кутивейт – это представитель нового класса атопических руктикатипоидов, карбонатов, серосодержащих. Он обладает одним из наивысших соотношений выгода-риск и может быть применен у пациентов, начиная с трехмесячного возраста. Спасибо за внимание. А дальше...